Город Белово находится в самом центре Кузнецкого угольного бассейна. На шахтах и разрезах работают сотни единиц техники КАТ. Горные работы – настоящие испытания для всех механизмов. Для максимально оперативного отклика на запросы владельцев машин КАТ Восточная техника открыла в Белове новый сервисный центр, где проводят ремонт и обслуживание любой сложности. Здесь оборудованы 5 ремонтных постов для единовременной работы над 5 машинами. А склад запасных частей, где присутствует более 4000 наименований деталей, позволяет проводить ремонт максимально быстро. Ключевым направлением нашего цеха является уникальная услуга частичного или полного восстановления машин. Мы можем восстановить любой агрегат или узел машины до состояния нового, либо забрать изношенную машину у заказчика и вернуть в таком состоянии, как будто бы он купил абсолютно новую машину. В случае частичного восстановления владелец машины получает качество и надежность узлов и механизмов, аналогичное по характеристикам новым, но по более выгодной цене. На все восстановленные компоненты предоставляется гарантия. Восстановление начинается с инспекции. Специалист восточной техники выезжает к заказчику и производит тщательный осмотр и оценку технического состояния машины. На этом основании выдается заключение об экономической целесообразности восстановления. В первую очередь эксперт обращает внимание на состояние рамы. Это самый важный узел. Производителем заложен двойной ресурс рамы, поэтому в большинстве случаев препятствий не возникает. В 2021 году сервисный центр приступил к полному восстановлению бульдозера КАТ Д-10Т. Сначала тяжелую машину разобрали полностью, до мельчайших деталей. При этом была произведена дефектовка каждой из них, и в каждом случае было принято конкретное решение о степени износа. Отдельные компоненты были отправлены в сервисные центры Новосибирска и Новокузнецка. Здесь каждый элемент прошел очистку и приборную диагностику, результаты которой легли в основу процесса восстановления. Восстановление возможно благодаря уникальным технологиям компании Caterpillar. Двигатели и компоненты разрабатываются и производятся таким образом, что их можно восстанавливать и использовать повторно без потери ресурса. Тем временем в Белово уже покрасили раму. Наша гордость – это покрасочная камера. Ее размеры позволяют эффективно наносить краску даже на самые крупные узлы машин. Точно так же, как это делают на производстве, на заводе. Полная реконструкция включает в себя восстановление силовой передачи, гидравлики, рабочего инструмента, кабины, установку инженерных обновлений и покраску всей машины. Фактически в сервисном центре рабочие собирают новый бульдозер, который получает 12-месячную гарантию. Подарить машине вторую жизнь зачастую более экономически выгодно, чем покупать новую. По сути, вы получаете новую машину, но по цене на 30% дешевле, чем машина с завода. В Кузбассе это первый опыт проведения такой программы. Значит, Кузбасс разрез уголь выступил застрельщиком так называемой этой программы. Значит, результат мы сегодня посмотрели, конечно, нас впечатлил. Машина имеет вид новой машины. При этом стоимость восстановления составляет не более 70% от стоимости новой машины, что, конечно же, эффективно и выгодно. Техника, к которой вы привыкли, вновь работает как новая. Вторая жизнь вашей машины – прочный фундамент для успешного бизнеса.